кусаться, не царапаться, не применять утюги, сковородки и другие виды холодного оружия, не забывать, что посуда может быть дефицитом. Привнемся. Саша, не так вяло, пожалуйста. Давай Иметь детей и отвечать перед обществом за их воспитание. Привнемся. Молодцы! Уважать родителей той и другой стороны. Не забывать их, а именно почаще присылать к ним внуков. Клянемся! Ой, это обязательно. Ух, Расходовать семейный бюджет по обоюдному согласию. Клянемся! Обладать снисходительностью друг друга и чувством юмора. Клянемся! Есть и ели. Пить, пили. А спевать видите, не. Так не чую вас. Нет. Раз, два, три. Вот и нашла коса на камень. Запивай мы поем. Нет, так что запивай? Я запил. Скажу одну а минуту. Бабушка у нас веселая, что наша бабушка любит. Кто тут говорил? Дом, дом, дом. дом да. Ну, им давайте просматривать, но потом для бабушки дом коленхаты там сидел. Для бабушки заделайте Дорогие друзья, простите моего напарника, но я думаю, кто слов не знает этой песни, просто пусть хлопает. Но я думаю, что кто на свадьбе раньше был, хотя бы немножечко ее хотя бы знает. Ну, начинаем, конечно, первая песня про что? Про свадьбу, конечно же, как сказала наша молодая. Давайте поаплодируем за ее знание. дорогие Танечка и Саша. Я очень рада присутствовать здесь, на этой свадьбе. Мне очень приятно вас видеть такими красивыми, такими счастливыми, такими радостными в этот день. Я хочу вам, конечно, пожелать долгой, счастливой совместной жизни, большой любви, чтобы вы всегда находили доброе слово друг для друга, чтобы всегда понимали друг друга, чтобы ценили в каждом все то хорошее, что есть. И не обращали внимания на всякие мелочи, которые всегда возникают, конечно, в жизни. Я Сашу знаю еще немного, но уже успела как-то полюбить его, потому что человек, он очень светлый, очень теплый, очень добрый, очень услужливый. Я думаю, что будет очень верным и хорошим мужем. Таня знаю гораздо дольше, она одна из самых моих любимых учениц, совершенно талантливая, замечательная ну, выше, девочка. Очень способная, очень творческая, очень интересная, очень увлекающаяся, очень преданная, очень верная, способная горячо крепко любить. Поэтому я от всей души желаю вам всего-всего хорошего в этой жизни, э, и чтобы ваша жизнь была похожа на сегодняшний день. Вот такой бы была бы ваша жизнь всегда, каждый день и каждый час. И горько вам, и многое лето. Давай, Подождите минуту, минуту. Многое лето, многое лето, но... i <laughs> huh? yeah. okay.

Uh -huh. От имени всех ваших родных, знакомых, друзей, близких поздравляем вас с Днем Воссоединения. Желаем вам крепкого здоровья, ребята, в первую очередь счастья, любви и всего самого-самого хорошего. И этот танец звучит для вас. thank you Ныне суразный говорит ерунду И если это выбор твой назвать, свадьбу я не иду, не пойду